20. Нет! С ума сойти! Вот он, настоящий финал! Вот она, борьба! Леонов, Черняев! Совсем... Сергей Краснобаев, с которым он тренируется. Сергей Краснобаев выступает у нас. В личном зачете выступает Бакарев, очень опытный гонщик. Света, молодец! Света! Света! Дайте шуму! Света, молодец! Ну, помогите Свете, но что будет?
Мы смотрим пристартовый парк, а там уже готовые класс про профессионалы. Данила Черняев, Сергей Терентьев. Ну и, конечно же, мы обращаем внимание на 17-летнего парня. Он к нам приехал из Твери. Это отдельная история. Вчера, конечно, никто на него не ставил в плане первой тройки. Все говорили, что здесь столько мастеров спорта, никто об этом даже не думал. Но поскольку были сходы, были падения, в итоге у нас по сумме 3 заездов Георгий Иванов под номером 225 занял 3-е место по итогам первого дня среди профессионалов Avantis Racing Team команда. Ребята, ему всего 17 лет. 17 лет. Это просто потрясающе. Ну а гонку выиграл, знаете кто? Гонку выиграл представитель Саратова. Саратовская мотошкола известна, естественно, на всю страну. Там появятся чудесные кадры. Потрясающие кадры. Ну и сейчас восходящая звезда, когда-то он также в 16-17 лет забирался на подиумы серии буйных есть. Сейчас ему 21, и вчера он выиграл. А сейчас мы приветствуем финиш нашей мотоледи. Самый модный Нет, кажется, все-таки самый быстрый старт будет у Артема Кунцевича, который приехал к нам, это номер 15, обратите внимание, он приехал к нам из Республики Беларусь, крутейший парень. Прошу прощения, Кунцевич же у нас, да, выступать по 10 номерам, это 15 номер. Ребята, про кого я рассказывал, это Максим Назаров, мастер спорта по мотокроссу, его профиль это мотокросс. Индуро он гоняется редко, но сейчас идет первым. Ребята, дайте шуму, перед нами легенда мотокросса страны Максим Назаров, номер 15. Человек, который выигрывал в нашей стране абсолютно все по много раз. Обладатель кубков России, чемпионатов России, победитель. Он занимал призовые места на европейских крутейших гонках. И сегодня он делится здесь не просто опытом, может быть, даже с теми, кто просто хочет заняться мотокроссом. Здесь на фестивале технических видов спорта сегодня он показывает большущий класс. Ребята, он вчера стартовал на первом заезде, он был примерно в середине. На втором заезде он подобрался к тройке. Третий заезд он финишировал в тройке. Сейчас он идет первым, а рядом с ним мастер спорта, он профессиональный турист номер 56. Ему поаплодируйте, Давид Леонов, город Москва! Это человек, у которого совсем недавно еще был профессиональный контракт с Red Bull командой. Он был атлетом, официально атлетом Red Bull. Выступал на таких крупнейших соревнованиях, известных на всю планету именно по экстремальному эндуро. Гонка Романикс, который проходит, это крупнейшая мировая серия. Давид умудрялся и там тоже в свои юные года забираться на пьедестал почета. Но самое интересное, что сегодня Давид выступает не на своем мотоцикле. Вчера он выступал тоже не на своем. Это непривычно для него байк. Но вчера он показывал лучший результат, первый, третий заезд. На втором он сошел. Тот самый Леонов, номер 56. Но сегодня фору всем первые круги давал Максим Назаров, который вообще не профилируется на эндуро. Его стихия это мотокросс, это там, где нет препятствий, это там только где грунт и трамплины. Эндурокросс это совсем другой вид спорта. Соответственно, здесь Макс сегодня тоже показывает езду. И как сказал главный судья соревнований, наш Валерий Традик, который вот перед нами, он восхищается техникой Максима Назарова. Посмотрите, как 15 номер владеет мотоциклом. Это максимально высокий уровень, который в принципе есть, и что вы понимали, не страны. Это максимально высокий международный уровень. Итак, давайте, конечно, ориентироваться по первой пятерке. Сейчас это максимально важно. Не удержал Максим Назаров уже на третьем кругу позицию, и все-таки Давид Леонов забирает себе лидерство. Даже на непривычном для себя мотике. Сегодня он катается на BSE. Это, соответственно, мотоцикл у нас китайского производства BSE Factory Racing, его команда. Давид Леонов, город Москва, мастер спорта, призер европейских и победитель чемпионатов России. Многократный победитель чемпионатов серии «Буйные есть». Итак, Максим Назаров под номером 15. В итоге большущий мастер откатывается на второе место. Ну как можно откатиться на второе место? Он идет вторым. И судя по отставанию, у них с Леоновым до сих пор заруба. Всего 2 секунды было разницы. 2 секунды. Ждем обновления результатов. Артем Кунцевич под номером 10.
который к нам прибыл из Республики Беларусь. Он идет на 3-м месте по-прежнему. Он приехал к нам из Барановичей. Его команда называется Avantis Racing Team. Крутейший атлет. Про него мы сейчас еще подробнее, естественно, расскажем. Это из тех белорусов, которые приезжают и забирают в России очень частенько максимум. Мы постоянно видим его на пьедестале почета. Но вот сейчас... Ну вот сейчас новый круг, у нас опять драматургия, у нас снова меняется тройка, ребята. Победитель вчерашнего дня, молодой, 21-летний, Даня Черняев из Саратова, по номерам 3 восьмерки, он выходит на 2-е место, обгоняя Назарова. Артем Куцевич, соответственно, уже 4-й. Молодой Георгий Иванов, самый молодой участник наших соревнований. Парень из Твери по номеру 225, ему 17 лет. Он идет 5-м, ребята. Отлично, ведь за каждый заезд у нас будет у нас награждаться отдельным количеством рейтинговых баллов, поэтому мы понимаем, что здесь вся борьба еще впереди. Сейчас стратегически важно не потерять позицию, ну и, конечно, максимально постараться нажать того, кто идет впереди тебя. Георгий Иванов у нас и вырывается теперь уже идет 3-м. Обратите внимание, что у нас опять сейчас такая же история, когда, несмотря на большое количество мастеров, у нас представители совсем молодой школы, скажем так, люди, которые набираются опыта, и у тех же мастеров на самом деле берут информацию и считывают самое ценное, самое главное, набираются опыта, они в итоге оказываются очень часто в тройке. Это вообще хороший тренд эндуро спорта. В последние годы у нас постоянно кто-то из молодых оказывается в тройке лидеров. Да, вот мы... Ну что, мы видим, что сейчас, конечно, произошла вот та самая история. Уточнили, вроде все нормально с Максимом Назаровым. Человек, который был в тройке, сейчас уже 6-й, 2 досадных падения, началось все с камней. Вот про что мы говорили, можно стартовать классно, но при этом мы понимаем, что потом может произойти всякое. Какая-то потеря концентрации, может быть, что-то произошло не так, падение. И все может измениться. Итак, в итоге Назаров сейчас пока что 6-й, судя по всему. Давид Леонов абсолютно лучшее время сейчас показывает. И мы понимаем, что Георгий Иванов перемещается на 2-е место. И Кунцевич с молодым Чернявым сейчас борется за 3-е, 4-е места. Итак, борьба у нас сейчас самая впереди, главное, наверное, в этом заезде. Итак, на финише Давид Леонов у нас снова первый. Давид Леонов, город Москва, мастер спорта. Многократный победитель чемпионата по кубкам страны. Итак, Артем Кунцевич
финиширует. За ним сразу Данила Черняев. Ну что ж, получается именно так у нас и происходит сейчас финальная расстановка. Дальше Кунцевич, за ним Черняев. Ну что ж, вот у нас финишировал еще один мастер, Серег Терентьев. Это Севастополь, номер 525, также мастер. Ребята, ну сейчас явно что-то не сдалось. Сергей Терентьев всегда претендент на первые, вторые, третьи места, но сейчас он не в тройке, совершенно точно мы видим. Перед вами Максим Назаров. Ребята, самый быстрый старт. Ваши аплодисменты. Холлшот, премия достается Максиму Назару. Или нет? Ну что, у нас эксперт, второй заезд. Поехали, ребята. Ну что, все. Самое основное здесь, в ближайший час мы обязаны провести вместе, поскольку у нас пошла развязка. Супер эндуро впервые на фестивале технических видов спорта. Здесь, в Центре технических видов спорта. И, конечно, здесь сейчас все самое интересное разворачивается. Самая основная борьба. Это решающий заезд в классе эксперт. Следующий заезд решающий в классе про профессионалов. Итак, шикарный старт. У нас в поле. Шикарный старт. Итак, номер 97 Алексей Филатов. Шикарный старт. И, конечно же, уже второй раз он показывает то, что, скорее всего, первое место он сегодня по своей инициативе кому-то. Но мы видели, что абсолютно каждый круг может оказаться решающим. Каждый. Поэтому пока ничего абсолютно об этом не говорит. Ребята, наконец-то шикарный старт. Шикарный старт показывает город Климов. Это город Калуга, номер 907. Наконец-то. Наконец-то Егор проснулся. Под конец нашего фестиваля он все-таки проснулся, и может быть действительно сейчас так катанет, что мы его увидим где-нибудь на пьедестале почета, мимо нас проезжает Светлана Баранова, номер 115. Я напоминаю, это Южно-Сахалинск. Света, привет! Давай! Уделайте камни, Света. Тем временем Алексей Филатов уже пошел на третий, два круга позади. У Леши номер 97. Однозначно главный претендент на победу второго дня. Александр Лужин. Александр сейчас у нас, кажется, доказывает все-таки свой класс. Так, смотрим за Егором Климовым, смотрим за Калугой, смотрим за Светланой Барановой, которая поднимает свой байк. Хочется помочь Свете, давай это соревнование, Света, давай. Давай, нужно эти камни преодолеть. Слушайте, поддержите, да, поддержите, Свет, давай! У тебя свой зачет, ты здесь самый первый, даже не сомневайся. Но тем временем у нас Александр Лужин все-таки выходит на вторую позицию, как мы видим. Ну, опытнейший спортсмен, который всегда катает только профессионалов. Сегодня он оказался в экспертах. Но Алексей Филатов, который не менее опытный, между прочим, он никак не отдает Лужину сегодня первую позицию. 97 номер Алексей Филатов, город Москва, по-прежнему у нас на первом месте. Это без вариантов. Но 154-й все-таки делает такой... Вот только что перед нами прямо... Александр Лужин, кажется, делает себе тот самый задел, который мы так и не ждали. Номер 154, мастер спорта Александр Лужин заходит на первое место. Александр Лужин, мотоцикле, который он, в общем-то, проектировал сам, можно сказать. 5 человек. Только тренировался, очень часто в тренировании платил. И наконец-то он вернулся. Такие люди должны быть в спорте, обязательно. И, конечно, сегодня шикарная погода, отличные условия. Страной, можно сказать, праздник. День города Москвы, фестиваль технического спорта. И, конечно, историческое попадание эндуро
дисциплины, программу этого фестиваля. Сразу тройной комнат у нас здесь сегодня. Ну и, конечно же, шикарный центр технического спорта. Сюда прийти, конечно, целой семьей, с детьми. И, конечно, показать эту культуру. Все-таки он все делает и вырывает сейчас первую позицию. Мы видим, что его преимущество сразу быстрее увеличивается. Первый, Александр Луж, Москва. Алексей Филатов по-прежнему второй по номеру 97. Это все у нас москвичи. Дальше у нас идет Виктор Бокарев по номеру 420. Он занимает третью позицию. По Бокареву скажу так. Он у нас представитель Хима, человек опытный, который вчера боролся за первое место. По итогам 43 заездов он стал вторым. Сегодня не очень у него складывается. Скажем так, может не так, как хотелось бы, но в целом пока показывает неплохой результат. На тройку совершенно точно можно сказать. Это может быть слово. Серьезными товарищами, такими как Давид Леонов, поэтому они его, конечно, постоянно поддерживают. Мы видим, что от года к году Виктор Бокарев показывает все лучший результат. Между прочим, Холос ищет жену, как он указал в своей анкете, так что номер 420, девчонки, давайте присмотримся. Виктор Бокарев, итак, Егор Климов у нас по-прежнему остается на 4-м месте, номер 807. Егор, давай! Класс эксперт награждается первое 3 места. Я знаю, что ты нас слышишь. Егорка, подожми. 5-е место Николай Молчанов, выступающий под номером 113. Женя, номер 13 из Москвы. И на 5-е место поднимается Вячеслав Сокол. Человеку 3 года, 43 года, Вячеслав Сокол, номер 14. Тем временем мы ждем еще один круг от Светланы Барановой. Мы следим за ней очень пристально. Итак, мы видим табличку в руках главного судьи. Валерий Бранзин показывает, что остался всего один круг по лидеру. Всего один круг остался. Ребята, развязка вот он, на наших глазах. Александр Лужин по-прежнему идет на первой позиции. По-прежнему на первой позиции, за ним также Алексей Филатов. Виктор Бокарев перемещается на третью строчку. В общем-то, он, можно сказать, и не покидал. Он не очень удачно стартовал. Четвертым уже становится Сокол. Егор Климов все-таки пятый. Все-таки забрался в пятерку. Финишный флаг появляется. И все-таки Александр Лужин становится победителем во втором заезде. Ваши аплодисменты, мастер спорта, город Москва. Человек-легенда. Александр, с возвращением после перерыва. Но все-таки есть еще первый заезд. За каждый заезд я напоминаю, что наши спортсмены получают рейтинговые очки. Вот сейчас финиширует Алексей Филатов, номер 97, город Москва, ему аплодисменты. Алексей, область место, оказал просто шикарно. Ну что ж, ждем всех. В том числе и нашу девчонку, нашу эндуро-леди, где Светлана Баранова. Вот она. Светлана, мы ждем от тебя еще один круг. Светлана, дайте шуму, уже подустала. Девчонки, вы таскаете пакеты из магазинов с продуктами, а Светлана таскает коврики через камни, понятно? Вот он так. Парни красавцы, хорошо
откатали. Хочется то же самое сказать и Светлане. Светлана, давай. Ну еще немножко, ну давай, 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 давай. Главного судью просим не уходить с трассы. Финиш должен состояться. Я верю, что Светлана все-таки закончит эту гонку и 2 заезда у нее пойдут в зачет. У нас тем временем мы никуда не расходимся, ребята. Впереди главное. Главная интрига, развязка. Главный итог у профессионалов. Класс Про уже готовится стартовать сразу за ним. И после этого пройдет экспресс-подсчет рейтинговых очков и сразу же церемония награждения. Сразу же перед вами, там, где у нас и была церемония открытия. Светлана, кажется, преодолела у нас камни. Совершенно точно. Давай, давай, давай. Этот круг тоже должен пойти тебе в зачет. Может быть и не очень быстро, зато посмотрите, как очаровательно Светлана преодолевает эти бревна. Уходит на новую прямую. Светлана, за тобой сейчас вся страна наблюдает. Давай! Катушки, ну-ка! Тебе даже сам главный судья аплодирует. Он готов тебе отдать первое место в отдельной категории. Светлана с нами наблюдает далеко не первую гонку. Ей приходится не просто соревноваться с мастерами спорта. Ведь Светлана специально трассу не готовит, поэтому трассы одни из сложнейших в стране. И она все равно бросает каждый раз себе вызов. Ну-ка, красиво, красиво. Так, не сходим. Не сходим, вернись прямо так. Есть бетонный кольца, уходим. Уходим практически на финишную прямую. Итак, впереди покрышки. Покрышки есть. Финишная прямая есть! Светлана! Южно, Северолинск! Шуму! Самая буйная эндуро-леди Светлана Баранова. Спасибо. Ну что, все, теперь можно сказать совершенно точно. На сегодня класс эксперт откатали. Остается 5. И погнали! Есть старт! Это главная развязка сегодняшнего дня. Интрига, итог. Мы должны поставить яркую точку на этом фестивале. И самое главное, все происходит прямо здесь и сейчас, на этом эндуро-стадионе. Фестиваль технического спорта. Его сердце находится здесь. Но у нас снова почти он совершенно точно получит уже отдельную награду, в том числе и финансовую премию за самый быстрый старт. Здорово стартовал в прошлый раз. Он шел несколько минут. Это вообще водный кросс. Тяжело меняется место. Что проходит? Максим, давай! Дай много, выбивается сейчас до первого места. За ним сразу. Под номером 28. Данила Черняев. Человек, который вчера взял первое место, ему 21 год. Это город Саратов. Посмотрите, какая борьба. Что произошло с байком Максима Назарова, опытнейшего мотокроссмена, мастера спорта, многократного чемпиона страны. Что произошло на этом прыжке? Еще одна досада, что такое? Обязательно нужно поднять флаг, конечно. Но здесь все, здесь кстати, бойцы погнали дальше. Ну-ка, подержите массу, давай, все впереди. Давид спорта. На новом сегодня не вышло. Флаг номер 56, ну-ка, дайте ему шоу. Но с ним никогда не справится. Молодой парень, с мастеров и но сегодня он с этими мастерами гоняется гораздо. Кроме того, вчера он был лучшим. Сегодня он преследует Леонова уже второй раз. Молодой Леонов, невероятно. Где наш 225-й? Я переживаю за товарища Иванова. Ему 17 лет. И он не может потеряться в этой гонке совершенно никак. Невероятная развязка. Конечно, мы ждем возвращения. Стал почетный Сергей Ильич. Команда Константина следует со стороны Севастополя. Потому что он строил на себя заменить. И вот вчера далеко не все случилось. Конечно, надо брать свое. Вот такое падение. Сейчас нужно обязательно помочь спортсмену.
Ребята, это эндуро, всякое бывает. Поднимайся, подержите его, подержите. Это чемпионский настройка, тот самый, молодой наш, номер 225. Вот прямой, Георгий Иванов. Жоля, ты же был четвертый. Если можешь гоняться, обязательно возвращайся. Если нет, наберите себя в пароле, обязательно. Обязательно. Свой нужно беречь. И он отправляется в бой. Скоро бей, Георгий Иванов, номер 225. 17, нет. С ума сойти. Вот он, настоящий финал. Вот он, борьба. Леонов, Черняев. Совсем становится номер 10. Артем Курцевич. Это белорус. Это наш Курцевич белорус. Мастер спорта, между прочим, международного класса. Он выиграл в Беларуси практически все, что только было. Артем Курцевич, мастер спорта Республики Беларусь международного класса. 34 года, 22 года. Самый сложный в мире. Трибун Романия 2022 года. И сегодня с вами Артем Курцевич, номер 10. Артем Курцевич, номер 10. Невероятно крутой мужик. Конечно же, крутейший год. Сейчас он идет на третьей позиции. Лео находится сейчас у нас на первой позиции. 50 номер. Далее Лео на третьем. У нас второй. И Курцевич третий. Вот так выглядит сейчас. Невероятная развязка. У нас Андрей Ганецкий. Представитель числа Владивостока на номер 13. Сейчас тоже невероятно нужно хватать. Извините за ним. Он сейчас находится в пятерке. Номер 13, Владивосток 2000. Ёлки-палки, он всегда с нами и практически всегда в призах. Как он это делает? Уже на какое-то невероятное количество кругов. Перед вами номер 56, Леонов отправляется опять. Сколько будет этих кругов за эти 7-8 минут? В прошлый раз их было практически 10. Вот он, белорус, специально, Артем Курцевич, номер 10 перед вами. Поехал, сейчас он пока. По этим данным, на эту секунду он занимает совершенно точно пока призовое место. И мы видим, что происходит. Артем, давай, совсем немного остается. Что у нас сегодня на бревнах? Как будто заговорили их, что ли? А вот и Владивосток. Вот Владивосток застрял на камнях. Ты что такое? Давай вперед. А тут не едет, тут низко летит Давид Леонов. Сегодня выступающий за команду ПСЕ. Давай, Давид! А вот и наш молодой, впереди номер 225, который допустил набор на ней выполнения, все равно успел. Привет, парень! Да что ж такое, сейчас опять Курцевич застрял у нас на камнях. Давай вперед, Артем! Не теряй позицию, очень все плохо, давай! Все, смотрим на этот раз, команда Микстайминг подготовила такую чудесную систему, которая не допускает ошибок. Итак, 5, 4, 3, 2, 1. Все, закончилось контрольное время. Судьба призовых мест этого фестиваля находится сейчас вот именно в этих двух кругах. Итак, смотрим внимательно за итоговой позицией. Ошибаться вообще нельзя. Никаких больше остановок на бревнах, никаких падений. С такой конкуренцией это просто недопустимо. Георгий Иванов проехал дверь. Поехали Беларусь, Барановичи. Мастер спорта международного класса. Артем Курцевич. Итак, смотрим дальше. Сейчас будет табличка на один круг. Сейчас будет табличка. Вот, открывается. Последний круг. Давид Леонов уехал сейчас на последний круг. Я напоминаю, что первый заезд Давид Леонов уехал. Сейчас, если кто-то будет с ним спорить, то только сейчас. Все, больше возможностей такой не будет. Даня Черняев, прибавь! Черняев, победитель первого дня. Номер 38, Саратов, 21 год. Очень большое будущее у этого спортсмена. Итак, Артем Курцевич поехал на свой заключительный круг. Вполне можно занять третье место, заезда. И чего-нибудь красивого, вкусного в итоге был заезда в плане баллов. Но сейчас мы видим неоспоримое первое место. Давид Леонов, город Москва!
Соответственно, сейчас абсолютно все спортсмены, это их финиш, не обращайте внимания, потому что в том плане на итоговую расстановку мест кого-то обогнали на круг, кого-то на два. Соответственно, поэтому сейчас последователи стакана и испытаний, конечно, судя по всему, будет совершенно точно вторым в этом заезде. Ну что ж, это только плохо. Вот Артем Куцевич сейчас финиширует. Финиширует и Георгий Иванов. Все у нас практически сейчас уже на финише. Ну что, давайте поблагодарим. Это было круто! Это было очень круто, мужики! Вы дали настоящий человек, это было шоу! Конечно, хочется еще, но здесь действительно уже все серьезно так подустали, все вымотаны. У нас не обошлось даже без каких-то небольших травм, поломок, но это нормально. Это все-таки фестиваль физического вида спорта экстремальный. Ну что, пошумите им. Сейчас они все собрались, все слышат. Мужики, ну вы дали, конечно. Ну что, прямо сейчас